Можож с верменским акцентом. Кто знает, что это такое? Маринованные свиные нишки уже готовы. Посмотрите, есть и червоный с бурячком, есть и белый. Три вида будет. Будет килограммовый, півтора килограммовый и 2 килограммовый. Это я имею на увазе свиные нишки. Без буряка, без морквы, без рассоли. Можете уже замовлять через наш сайт, который есть шапки шапке профилю. Там есть номер телефона. Можете позвонить, заказать. И через новую почту вам пришлем вот эту смакоту. Кто пробовал, напишите комментарий. Кто не пробовал, попробуйте и потом напишите комментарий. Это способ приготовления. Вот я фотографии поставил, как его чистят, как маринуют. Это с бурячком, это без бурячка. Вот оно вот таких ведерочках будет проезжать до вас. Пивтора двухкилограммовый и килограммовых тарах. Цена 350 гривен килограмм. Пивтора килограмма 520 гривен. Два килограмма 690 гривен. По нашей традиции, скольки больше, столько дешевше. Смачного вам!